небольшой уютной комнате в свете загадочных цветных фонарей усатый кот в широкополой шляпе и высоких сапогах принимает гостей. Он помогает маленьким зрителям занять свои места перед сказочным занавесом. Я слышал сам, и мальчик не поверил. В театре сказки малышам рассказывают звери. Тише, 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 читали нам афиши. Тише, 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 к нам в гости едут мыши. Готовя вам сюрприз, волшебная указка, и выйдет вдруг из-за кулис на мягких лапках сказка. Тише, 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 мяукнул кот на крыше. Тише, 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 к нам в гости едут мыши. Ля-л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 я. Проложат мышки от Москвы до сказки путь дорог, поскольку звери, как и вы, без сказки жить не могут. Тише, тише, тише. Сказка здесь, не за горами, не за лесом и горой. Снип, снап, снуре, крибли, крабли, сим, сим, сказка, дверь открой. Жили-были, не старели, в царстве сказочном своем люди добрые и звери, кто же с ними не знаком? У входа в сказку кот ученый на вас приветливо глядит. У лукоморья дуб зеленый, русалка на ветвях сидит. Сверкает перьями жар-птица, свой распушив жар-птичий хвост. Встал богатырь с копьем на пост, чтоб был покой во всех светлицах. В этом крохотном домишке что за зверюшка-шалунишка? Кто орешки там грызет, да все песенки поет? Про орешки непростые, про скорлупки золотые. Попрыгунью там и тут люди белочкой зовут. А вдали на бугорке, в двухэтажном теремке, обитают три девицы, прясь большие мастерицы. За день, сидя у окна, ткут три горких полотна. Всех представил я, пожалуй. Ишь, какой ты шустрый малый, только добрых на показ. И совсем забыл о нас. За его за эту справку по усам и брысь под лапу. Да без нас любые сказки словно сбитень без закваски. Ты меня с моей избушкой в книжку вставил даже Пушкин. Хватит ныть, и мы с усами, и себя представим сами. Мы злюки, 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 нам ни к чему науки. Вся наша жизнь коварная игра. Проверено по
повсюду, что нет добра без худа, зато на валом худо без добра. Такое наше ремесло, такое наше ремесло, все делать всем на зло. Такое наше ремесло, такое наше ремесло, все делать всем на зло. На зло! Ваша бабушка Яга. Мы Петя Маран и Леший вас проказами потешим. Шамаханская царица, я хитрить люблю и злиться. Кар-кар-кар, настройте уши, вас приветствует Каркуша. А под деревом видна башня злого колдуна. Злой колдун, чтоб спать спокойненько, нанял в соловья разбойника. Уф-уф, соловей, дуй ей! И жалей! Соловей, я соловей, гнус полыни спины, рвется бури из ветвей, постит соловьины. Держись, не держись, пуф-пуф, все ложись. Соловей, я соловей, по моей указке, извивайся поживей, в ритме свистопляски. Не стой на ветру, насквозь проверу, спрячешь душу на забор, на ушах повисну. Не вступай со мною в спор, а не то как свисту. Пляши поживей, свисти, соловей! Соловей, ты нам не страшен. Прячьтесь, злюки, живо! Не мешайте нашей сказке. Мы не из пугливых. Тише, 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 я умолкал на крыше. Тише, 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 а где же мыши? В старом замке трехоршинном под серебряной луной жил да был король мышиный, мышь 527-й. Жил да был не хуже прочих. Но была одна печаль. Королю хотелось очень съездить в сказочную даль.